Всем привет! Меня зовут Иван Храпенков, и в этом видео я немножечко открою вам секретов про те вещи, которые я продаю на Авито. Откуда они берутся, ворованные ли они с Алиэкспресса или их приносит Дед Мороз. Я расскажу чуть позже, а пока сначала немножечко о себе. Я фотограф и живу в небольшом городке Остров в Псковской области. Поэтому те товары, которые вы видите в моих объявлениях, они хоть и стоят по городу Пскову, потому что по нашему маленькому городку никто не смотрит объявления, тем не менее территориально они уезжают чаще всего с ДЭКом отсюда. Ну или, если мы встречаемся лично в Пскове, до которого 60 километров, то мы встречаемся лично в Пскове. Итак, что я хотел вам сказать, что Авито – большая площадка, где очень-очень много продавцов и совершенно разные товары. Я для себя выбрал нишу не товаров с Алиэкспресс, которые когда-то я тоже раньше продавал, но мне стало неинтересно этим заниматься, а более сложный, но более интересный вариант вещей из США. Надо сказать, что, наверное, я этим занялся в первую очередь из интереса. Все началось с того, что я хотел себе ультрабук. И купить его здесь не было никакой возможности. Те модели, которые меня интересовали, их было наперечет по всей стране. И, будучи достаточно опытным покупателем, я начал искать для себя подходящие варианты. Я купил себе один ультрабук, попользовался им, понял, что это не совсем мое, сделал о нем какие-то выводы, продал. Купил следующее, тоже из тех, которые хотел лично себе. Так началась моя история регулярных, скажем так, заказов и продаж из США достаточно дорогой техники. Конечно, и раньше были какие-то мелочевки, они есть и сейчас, которые я покупаю лично для себя или для своих друзей, те же самые витамины бывают или еще что-то. Далеко не все идет на продажу, но последних, может быть, полгода-год, те отзывы, которые вы видите в моем профиле, это как раз про коммерческие продажи. Итак, как происходит весь этот процесс конечным, надеюсь, конечным результатом которого будет обладание вами устройства, которое будет вас радовать по хорошей цене. Ну а если вы не купите, вы увидите красивые фотографии и видео у меня на страничке. Все начинается с выбора. Я мог бы, наверное, продавать больше товаров, но, скажем так, мне интереснее всего продавать то, во что я верю или что интересно лично мне. Так у многих продавцов, и это нормально. Чуть-чуть попозже я коснусь похожие товары, которые родом из России, но этой сложной темы мы тоже коснемся в конце, как и Алиэкспресса, и Рефов, и прочего. А сейчас я смотрю товары в США на eBay, и если вы думаете, что я просто захожу, нажимаю, ага, этот телефон или этот ноутбук, он мне подходит, покупаю, привожу, нацениваю и продаю с большой наценкой, езжу на большом крутом джипе. Ах да, у меня нет большого крутого джипа, потому что не такие большие наценки, не такие большие объемы. На самом деле все немножко не так. Есть два вида продажи товаров. Когда мы берем откровенные брак, рефы или что-то вот изначально понимаемое нами как негодное, и скрывая недостатки или ремонтируя здесь, продаем с хорошей наценкой, это не мой путь. Мой путь в другом. Есть относительно проверенные продавцы, крупные реселлеры или иногда и частные покупатели,
у которых я читаю отзывы, смотрю, какие товары они продавали. С кем-то у меня уже есть опыт, где я понимаю, что эти группы товаров у этого продавца можно брать, а другие, лучше не рисковать. Для того, чтобы продать потом вам товары по этой цене, я не покупаю их в любое удобное мне время. Я играю аукционы. И нужно отметить, что самые интересные аукционы в США заканчиваются в 4-5 утра по московскому времени. И выиграть можно каждый аукцион, но 9 из 10, может быть даже чуть больше, заканчиваются с такими ценами, при которых, когда я бы привез их сюда и выставил бы на Авито, вы бы даже не рассматривали, потому что это было бы объявление в самой середине розничной стоимости, отнюдь не в нижней трети. Да, такие продажи, как мои, и покупки – это всегда некоторая доля удачи. И поэтому у меня не бывает так, что вот всегда есть наличие пиксели или айпады, или макбуки, или йоги, что в данный момент на рынке США выгоднее покупать из того, что нравится лично мне, то я и стараюсь играть на аукционах. Я их играю, проигрываю, но иногда бывают хорошие варианты, аукционы заканчиваются моей победой, и дальше начинается интересная логическая цепочка. Все те товары, которые я покупаю, они не могут быть куплены напрямую в Россию. Вы не сможете зайти на eBay, просто так его выиграть, этот аукцион, и вам его пришлют чем-то. Почтой, например, нет. Эти все товары, они отправляются только по США, поэтому я пользуюсь посредниками. Товар сначала я полностью оплачиваю доставку, он едет к посредникам, там я заполняю таможенные декларации, проверяю, что все хорошо, потому что нужно понимать, что каждый раз при покупках издалека есть риски. И вот в вашем случае эти риски уже взял на себя я. В моей практике было несколько вариантов, когда посылки терялись. Например, был один раз, когда ноутбук достаточно дорогой, стоимостью в закупе больше 30 тысяч, уехал не на тот почтовый адрес, и я, не будучи отправителем и жителем США, ничего не мог с этим поделать. Я надеюсь, что вы никогда не столкнетесь с такими проблемами, потому что мне кажется, что тогда у меня стало на несколько седых волос больше. Итак, товар пришел к посреднику, я заполнил декларации, оплатил доставку ему, и он поехал в Россию. Когда он приезжает, я его забираю и проверяю. Какую-то технику я проверяю очень подробно, какую-то относительно поверхностно. Но мой опыт позволяет мне видеть многие товары, которые изначально косячные, и даже не пытаться их купить. Именно поэтому большинство тех товаров, которые ко мне приезжают, уже изначально, как правило, всегда хорошие. Да, в моей практике тоже было несколько случаев, когда товары приезжали не того качества, которого я от них ожидал. Где-то это были более расцарапанные экраны, я их продавал с небольшим минусом, тщательно описывая этот дефект. Один раз был, я помню, достаточно дорогой ноутбук, у которого была редчайшая проблема удаленной блокировки, которая работает в основном только в США, и даже в Рунете о ней очень мало кто знал, и мне тот ноутбук стался дорого, но никто из покупателей не пострадал. Недостаточно ведь просто забрать товар, о нем еще нужно рассказать. Я стараюсь из уважения к вам, к моим покупателям, ну еще и потому, что я фотограф, и мне нравится снимать фотографии, или еще я пытаюсь учиться хорошо снимать видео, делать для вас обзоры небольшие, чтобы вы понимали, что вы покупаете. Для меня это важно.
Я не считаю, что моя главная цель просто продать кому угодно. Вот сколько мне нужно заработать для того, чтобы закрыть глаза вот так вот на мою совесть. Не 10 и не 20, даже не 100 тысяч рублей. Поскольку это не единственный мой источник дохода, нужно понимать, что мне иногда проще продать товар в закуп, если я верю, что так правильно, чем заработать сколько-то тысяч рублей и потом переживать, а правильно ли я сделал. Это не мой путь. Иногда товар можно продавать дороже, но я считаю, что именно такой ценник правильный. Если этот товар, я изначально понимаю, не подходит человеку, и меня об этом спрашивают, я искренне об этом говорю, потому что я все равно его продам. Но пускай он лучше будет у тех людей, которым он подходит, которые будут более счастливы от того, что он у них. И вы знаете, мне приятно, что есть люди, которые возвращаются ко мне за покупками вновь. Они не были моими знакомыми раньше, но несколько человек покупали у меня пиксели 2 XL. Прошло какое-то время, они стали покупать пиксели 4 XL. И я уверен, что если когда-нибудь так случится, что я буду продавать пиксели там какие-нибудь 6 или 7, и они опять соберутся их покупать, они смогут мне довериться вновь. Потому что каждый раз я был с ними честен, у меня были хорошие цены и хороший уровень сервиса. Если возникали проблемы, был забавный случай, когда мне мужчина написал почти через полгода в WhatsApp вопрос по пользованию. По-моему, это был вот как раз телефон, и что-то я ему отвечал. Я не прячусь после продаж. Итак, товар пришел, я делаю фотографии, снимаю для вас обзор, заполняю описание и выкладываю его на Авито. Я не отправляю Авито доставкой, потому что здесь все просто. Механизм ее таков, что защита продавца хуже, чем защита покупателя. Об этом можно узнать, прочитав по ссылкам верхним в топе, набрав в Яндексе Авито доставки «Проблема продавцов». Это мой сознательный выбор. Я теряю таким образом часть клиентов, но для меня это также правильно на данный момент, как не продавать заведомо бракованный товар или не покупать что-то, во что я изначально не верю, просто для того, чтобы заработать денег или нажиться. Я плавно пытаюсь расширить ассортимент, добавляя к ноутбукам. Раньше у меня были только ноутбуки, сейчас больше телефоны, планшеты. И вот недавно решил, что, возможно, даже какие-то наушники, вот вроде Samsung Galaxy Buds Pro будут интересны людям, или Buds Live, или еще что-то такое. Но пока это только в процессе. Итак, что еще вам сказать? После продаж я на связи, я не теряюсь. Какие-то адекватные вопросы, на которые при быстром гуглении или поиске в Яндексе вы не нашли ответа, вы мне можете задать в личку, написать или позвонить. Если я знаю на них вопросы, я стараюсь ответить. Конечно же, если покупатели не прочитали внимательно объявление, не посмотрели обзор, который я старался и записывал, не где-нибудь в подъезде на подоконнике, а с постановкой света, с микрофоном для того, чтобы вам было лучше слышно то, что я говорю, и не попробовал даже вот немножечко поискать, я не буду подробно распространяться. Но, с другой стороны, например, бывают случаи, когда люди мне звонят и задают вопросы, и я понимаю, что для того, чтобы на них ответить, нужен опыт. В таких случаях бывали разговоры по 15 и даже по 20 минут, в которых мы что-то продуктивно обсуждали, и, как правило, эти люди потом становились покупателями. Ну, вот как-то так. Давайте теперь я кратенько в 2 словах расскажу о том,
почему у меня покупают, при том, что иногда цены на похожие товары, кажется, бывают ощутимо ниже. Все мы знаем, что есть Китай. И в Китае есть хорошие товары или нормальные китайские товары, а есть те, которые восстановлены некачественно и только по состоянию похожи на новые оригинальные товары. Батарейка. Пофигу. Выключилась? Нет, моргать ничего. Ну и ладно. Итак, смотрите. Я расскажу вам историю, которой 2 года. Или около того. В тот момент я бодро продавал бэушные Pixel 2 XL из США. Их брали, ко мне приезжали люди. И в один из моментов на 4PDA, самом популярном форуме, посвященном мобильным устройствам в нашей стране, внезапно все новости запестрели тем, что на Алиэкспрессе появились те самые телефоны Google, которые официально там, я уж не знаю, продаются или нет, но ценники там не дешевле. Прям совсем-совсем не дешевле. И если я на тот момент продавал телефоны как-то по 12 или по 13 тысяч БУ из США, то на Алиэкспрессе новые, только восстановленные, слегка стоили в районе 9 тысяч. Я тогда подумал, что, наверное, мой продажный мегабизнес закончился. Но эйфория длилась недолго. Прошло около 1,5 месяцев, прежде чем доехали первые телефоны к людям, и те начали их использовать. Телефоны начали разваливаться. То есть, действительно, они начали разваливаться. У них умирало все, что только можно. Это не просто были какие-то батарейки, которые мало держали. У них умирали микрофоны, платы, не срабатывали датчики отпечатков. И вот в этот период, когда люди осознали, те, кто потенциально их искал, и стали натыкаться на отзывы, что не всегда вот 2 объявления, мой пиксель, который стоит 13 тысяч, и вот здесь пиксель, который стоит 9 тысяч, но непонятно откуда он. Что это равноценные телефоны. И вот этот бэушный из США, а этот, который почему-то человек продает очень-очень дешево и пишет, что с ним все прекрасно, я использовал 3 месяца, он замечательный, и с ним все хорошо, вот этот покупаешь, и он разваливается. У меня был вот именно такой случай, когда ко мне приехал покупатель, который купил телефон, казалось бы, в прекрасном состоянии, практически в 1,5 раза дешевле, чем у меня, и он на него отработал 2 недели. После чего ему пришлось его фактически выкинуть. Он купил у меня слегка зацарапанный, там было чуть-чуть, но не идеальный телефон. И через неделю эксплуатации мы с ним созвонились, и он мне рассказывал, что даже батарея в бэушном этом телефоне держала несравнимо лучше, чем в том, который был почти новый. Работал динамик по-другому, микрофоны, и он у него работал. И через год или 1,5 он ко мне приехал потом с другим телефоном. Вот поэтому, когда вы видите объявление о том, что кто-то продает макбуки или какую-то другую технику, которая почему-то стоит подозрительно дешево, чаще всего это нехорошая техника. Ведь давайте будем рассуждать здраво. Допустим, человек не покупал его в США, как это сделал я. Он купил, например, MacBook в магазине или у друзей в проверенном месте. Например, он его купил в магазине за 100 тысяч, а теперь при средней розничной стоимости в 40, условно, почему-то решил продать его за 25. Странно? Странно. Или другой вариант. Он купил его у своих хороших друзей, которые купили его за 100, продали ему, например, потом за 70. И тут уже потеря, казалось бы, не такая большая, но почему-то он его продает за тех же самых 40 тысяч. И вроде бы, как казалось бы, все должно быть с ним хорошо, а по факту он может быть восстановленным, у него может быть внутри неоригинальная начинка. Батарейка, которая проработала
5 лет и имеет 200 или там 100 циклов заряда, допустим, конечно же, она была заменена. Но многие ли люди покупают оригинальную запчасть за 6 тысяч рублей или 7, или 8, ну, какую-то вот такую условно большую сумму, чтобы потом, через совершенно незначительный период, продать эту вещь и не учитывать стоимость этой запчасти? Нет. Очень часто берут самый дешевый Китай. И да, ты покупаешь MacBook, ты смотришь, что там в объявлениях: ого, 150 циклов зарядки, он будет держать батарею практически как новые. А нет. И нужно понимать, что, к сожалению, от этого никак не защитишься. Я не знаю, что продают другие, но знаю то, что продаю я. Я стараюсь, как умею, как могу, покупать то и продавать то, что мог бы оставить себе или своим друзьям. Ну, кстати, мои друзья тоже ходят с тем, что я заказываю в США. И некоторые умудряются потом через год или полтора еще и выгодно продать эти вещи на Авито. Хорошо, когда есть друзья, которые честные и умеют по выгодным ценам привозить товары из США, как это делаю я. Я записал этот маленький рассказ, ликбез, для того, чтобы потом, когда я буду рассказывать о каких-то товарах, я мог оставлять на него ссылку, и вы немножечко понимали, что это, откуда и почему. Чтобы вы не удивлялись и не задавали вопросов, а почему у ноутбука из США нет документов из магазина DNS? Он точно не ворованный? В магазинах DNS не продают ноутбуки с американскими клавиатурами по таким хорошим ценам. И да, они не ворованные. Надо какую-нибудь позитивную нотку в конце? Я не знаю, что сказать. Все. И пора заканчивать. Я не скрываюсь. В Авито есть мой номер телефона, и набрав мою фамилию, имя в Яндексе, вы найдете меня в основных социальных сетях. На данный момент я есть ВКонтакте, в Инстаграме, в WhatsApp, в Телеграме. В Вайбере нет. И в Одноклассниках, наверное, тоже. Но это же не беда. Поэтому я для вас открыт. Всего вам доброго. До свидания.